Чуть-чуть, Чарльз, огромный поезд с конечностями паука. Беги, или он сожрет тебя и не подавится. Чарльз чем-то похож на паровозика Томаса, но он намного страшнее. Сегодня про него историю рассказывать буду не я, а старшая. Привет! Недавно в интернете я нашла странный файл. Это был личный дневник учительницы истории. Я немного почитала, и мне стало жутко и страшно от того, что она писала. Учительница рассказывала об ужасной школьной поездке и еще странном монстре. Интересно? Тогда надевай наушники и садись поудобнее. История начинается. Все остальное я буду рассказывать так, как писала эта учительница. Началось все с обычной школьной экскурсии. Я не знала, чем это обернется. Ребята из 7 Б после последнего урока собрали вещи и разбежались по домам. Они стали собираться в школьную поездку. Оля, отличница, как всегда, пришла вовремя. Жаль эту девочку. Около школы стоял желтый автобус, в котором сидели мои ученики. А автобус должен был довести нас до старенького вокзала на окраине города, а оттуда уже на поезде до места экскурсии. Я не знала, что в лесу около вокзала обитает оно. Учительница говорила про Чуть-Чуть Чарльза. Она прикрепила вот это фото. Старшая, он двинулся! Это же просто фотография, он не мог двинуться, вредина. Я видела, он двинулся. Ребята, напишите в комментариях, если тоже видели, что он пошевелился. Да, напишите. Или вредина врет. Ладно, продолжаю рассказывать страшную историю. Сначала все шло хорошо. Я и ученики расселись по местам в автобусе и стали ждать ребят, которые опаздывали. Я, в свою очередь, взяла телефон и стала смотреть прогноз погоды. Передавали сильный снег и порывистый ветер. Нужно было в тот момент уже бросить все к чертям и не ехать на эту глупую экскурсию. Но все ребята были уже в сборе. Автобус тронулся и поехал по толстому рыхлому снегу. По пути колеса часто застревали в сугробах и иногда скользили. За окном уже стемнело. Было примерно 8 часов вечера. Деревья мелькали в окнах. Автобус въехал в темный зимний лес. Как раз за этим лесом должен был находиться вокзал. Ну пока все нормально. Вредина, слушай дальше. Дальше будет страшнее и интереснее. Так вот, учительница пишет, что все было хорошо до того момента, как она не стала вглядываться в темноту. За деревьями блеснуло что-то красное, похожее на глаза. Внизу горел желтый фонарь, как будто от машины. Мне кажется, что Чуть-Чуть Чарльз за ними следил. Ставь лайк, если тоже так думаешь. А теперь посмотри на фотографию. У Чарльза есть фонарь под мордой, и он очень похож на то, что описывала учительница. Дальше в ее дневнике написано: я стала вглядываться в эти два странных красных пятна и загадочный фонарь, который взялся будто из ниоткуда, как вдруг автобус остановился. Водитель сказал, что скользко на дороге, немного не доехали. Придется идти пешком. Я быстро собрала всех ребят, мы оделись и вышли из автобуса. Я мельком посмотрела в окно, где были те красные глаза и желтый фонарь. Странно, но они пропали. За окном была лишь темнота. Я удивилась, но подумала, что ничего опасного в этом и нет. Но лучше бы я развернула автобус и увезла бы детей обратно. Когда мы вышли, начался ужас. Ребята пришли слушать страшную историю. Проходи, Джек, проходи. Ученики выстроились по парочкам, и я повела их по темной дороге в лесу. Фонарей там не было, поэтому дорогу освещала
только луна. Впереди горели фонари вокзала. Как вдруг Оля крикнула: «Татьяна Григорьевна!» А в лесу что-то хрустнуло. Может быть, это волк? Я быстро обернулась и посмотрела туда, куда показывала Оля. В глуши было тихо, только деревья скрипели от ветра. Пошел снег, а за несколькими деревьями от дороги горел тот самый желтый фонарь. Но мигнув, пропал. «Никаких волков тут нет», — ответила я спокойно и, прибавив шаг, быстро повела ребят на вокзал. Мне самой было страшно. Внезапно около нас раздался гудок поезда. Дети закричали, а я резко обернулась. По дороге за нами несся огромный поезд на паучьих лапах и с большой пастью. «Дети, быстро отойдите с дороги! В лес! Все в лес!» — крикнула я, успев схватить пару ребят и увести их в лес. Поезд быстро пронесся мимо и сожрал всех, кто не успел спрятаться за деревья, а после своими длинными лапами стал хватать ребят, что стояли неподалеку. Я с детьми быстро побежали вперед. Не помню, что я кричала, но нужно было добраться до вокзала до того, как этот монстр нас догонит. Мы бежали так быстро, как могли. Сугробы были по колено. Дети устали и запыхались, а позади были слышны крики и гудок поезда. Я быстро открыла дверь вокзала и заволокла внутрь двух ребят. Они плакали, а внутри вокзала никого не было. «Есть тут кто-нибудь? Нам нужна помощь!» – закричала я, но никто не ответил. Тогда я достала телефон и вызвала полицию. Но полицейские машины не смогли доехать до вокзала по этой лесной дороге, потому что шел снегопад. Мало того, был гололед. Мы с учениками закрылись в одной из комнат вокзала, а около здания бродило то существо. Мы сидели тихо, как мышки, примерно час. Вроде бы все стихло. Только я расслабилась, как Оля аккуратно выглянула в окно, чтобы посмотреть, где этот монстр. Зря она это сделала. Нужно было ее сразу отдернуть. Я бы вообще лучше не выглядывала. Если монстр тебя увидит, то все, конец. Так и случилось. Чучу Чарльз остановился прямо напротив окна и стал смотреть на девочку. «Оля, от испуга закричала!» В ту же секунду Чарльз направился к окну, пробил его и, схватив девочку лапой, выволок ее на улицу. Ничего не оставалось, как бежать. Я быстро открыла дверь и, выскочив из комнаты, вытащила за собой Петрова. Мы убежали на второй этаж и засели там. Было хорошо видно через окно, как Чарльз бродит вокруг вокзала и осматривается в поисках новой жертвы. Никого не найдя, поезд уполз обратно в лес, оставив за собой огромный след. На следующее утро, когда снегопад успокоился, к вокзалу подъехала полиция. Они допросили меня и Петрова о произошедшем. Никто из моих учеников, кроме этого мальчика, не выжил. Поезд с паучьими лапами сожрал всех. Если бы я не повела ребят на эту глупую экскурсию, все бы остались живы. Сейчас я не выхожу из дома, а по ночам часто слышу гудок паровоза. Я сижу на кровати и допечатываю эту историю, а в окно мне бьет желтый свет. Фонарей около моего дома нет. Мне кажется, это Чарльз пришел за мной. Чарльз ее сожрал. Ребята, кроме этой истории, я нашла еще несколько. Если хотите, чтобы я их рассказала, то пишите об этом в комментарии и поставьте лайк. Какие истории-то? Их всего 2. Школьный чердак и класс номер 13. И они очень страшные. Круто! Подписывайся, чтобы не пропустить эти страшные истории. Похоже на гудок Чарльза. Расскажу свою историю. Жила-была кошечка, которой не поставили лайк. Эта история очень страшная. Не пугай меня.